Осень и зима– время, когда все вокруг чихают и кашляют, а простуды и вирусы подстерегают на каждом шагу. Особенно уязвимыми мы становимся после 40, 50 или 60 лет, когда иммунитет начинает ослабевать. Но знаете ли вы, что можно укрепить свой иммунитет и не заболеть, даже если вокруг все болеют? В этом видео мы раскроем реальные, проверенные способы, которые помогут вашему организму справляться с вирусами и бактериями. Вы узнаете, какие продукты, привычки и простые действия помогут вам оставаться здоровыми, даже в сезон простуд. Мы расскажем, как питание, сон, физическая активность и даже простые народные средства могут стать вашими союзниками в борьбе за сильный иммунитет. Готовы узнать, как не заболеть, когда все вокруг чихают? Тогда давайте начнем. Почему иммунитет так важен? Иммунитет– это естественная защита организма от вирусов, бактерий и других угроз. После 50 лет иммунная система начинает работать менее эффективно из-за естественного старения, стрессов и неправильного образа жизни. Исследования показывают, что у людей старше 60 лет риск подхватить простуду или грипп увеличивается на 20–30%, если иммунитет ослаблен. Но хорошая новость в том, что с помощью правильного питания, образа жизни и простых привычек вы можете укрепить свою иммунную систему и значительно снизить вероятность заболеть. Давайте разберем, как это сделать. Способ номер 1. Питайтесь правильно для иммунитета. Первое, что нужно сделать, чтобы не заболеть, это пересмотреть свой рацион. Продукты, богатые витаминами, минералами и антиоксидантами, укрепляют иммунную систему и помогают организму бороться с вирусами. Какие продукты выбрать? Цитрусовые. Апельсины, лимоны и грейпфруты содержат витамин С, который стимулирует выработку иммунных клеток. Исследования показывают, что 100 мг витамина С в день, примерно 1 апельсин, могут сократить продолжительность простуды на 15%. Имбирь. Имбирь обладает противовоспалительными и противовирусными свойствами. Добавляйте 1 чайную ложку тертого имбиря в чай 2–3 раза в неделю. Чеснок. Чеснок содержит аллицин, который подавляет рост бактерий. 1–2 зубчика чеснока в день могут снизить риск простуды на 10%. Йогурт. Натуральный йогурт с пробиотиками поддерживает микрофлору кишечника, где находится 70% иммунных клеток. Ешьте 150 граммов йогурта ежедневно. Как включить в рацион? Начните день с овсянки с ягодами и половиной апельсина. На обед добавьте салат с чесноком и оливковым маслом, а вечером пейте чай с имбирем и медом. Ешьте разнообразные продукты, чтобы организм получал все необходимые вещества. Совет. Избегайте сахара и фастфуда, так как они подавляют иммунитет и вызывают воспаление. Способ номер 2. Укрепляйте сон. Второй способ укрепить иммунитет– это качественный сон. Во время сна организм восстанавливается, производит иммунные клетки и борется с вирусами. Исследования показывают, что люди, которые спят меньше 7 часов в сутки, заболевают простудой на 30% чаще, чем те, кто спит 8 часов. Как улучшить сон? Ложитесь спать до 11 часов вечера, чтобы организм успел пройти полный цикл восстановления. Спите в темной и прохладной комнате. Совет. Если вы чувствительны к кофеину, попробуйте травяной чай с ромашкой или мятой перед сном. Он успокаивает и улучшает сон. Способ номер 3. Будьте физически активны. Третий способ не заболеть– это регулярная физическая активность. Умеренные упражнения улучшают кровообращение, снижают стресс и стимулируют иммунную систему. Исследования показывают, что 30 минут умеренной физической активности 5 раз в неделю могут снизить риск простуды на 15%. Какие упражнения выбрать? Ходьба. Ходите быстрым шагом 30 минут в день, чтобы улучшить кровообращение и укрепить иммунитет. Йога. Йога снижает уровень кортизола, гормона стресса, и улучшает работу лимфатической системы. Плавание. Плавание мягко нагружает организм и подходит для людей после 60 лет. Как включить в распорядок дня? Начните с 10-минутной прогулки утром и постепенно увеличивайте время до 30 минут. Делайте легкую растяжку или йогу 3 раза в неделю. Совет.
Избегайте интенсивных тренировок во время простуды, так как они могут ослабить иммунитет. Способ номер 4. Управляйте стрессом. Четвертый способ укрепить иммунитет– это управление стрессом. Хронический стресс повышает уровень кортизола, который подавляет иммунную систему. Исследования показывают, что высокий уровень стресса увеличивает риск простуды на 20%. Как снизить стресс? Практикуйте глубокое дыхание 5 минут в день, чтобы успокоить нервную систему. Занимайтесь медитацией или слушайте спокойную музыку перед сном. Общайтесь с близкими или занимайтесь хобби, чтобы отвлечься от проблем. Совет. Попробуйте технику 4-7-8. Вдох на 4 секунды, задержка дыхания на 7 секунд, выдох на 8 секунд. Повторите 5 раз. Способ номер 5. Используйте народные средства. Пятый способ – это проверенные народные средства, которые укрепляют иммунитет и помогают бороться с вирусами. Какие средства выбрать? Мед и лимон. Смешайте 1 чайную ложку меда с соком половины лимона в теплой воде. Пейте 1-2 раза в день для профилактики. Настой шиповника. Шиповник богат витамином С. Залейте 10 ягод 100 мл кипятка, настаивайте 30 минут и пейте раз в день. Эхинацея. Настой эхинации стимулирует иммунитет. Пейте 100 мл настоя 1 раз в день в течение 2 недель. Совет. Используйте народные средства как дополнение к питанию и здоровому образу жизни. Но проконсультируйтесь с врачом, если у вас есть хронические заболевания. Чего избегать, чтобы не ослабить иммунитет? Чтобы не заболеть, избегайте этих ошибок. Переедание сахара. Сахар снижает активность иммунных клеток на 20% в течение 2 часов после еды. Недостаток воды. Пейте 1,5–2 литра воды в день, чтобы поддерживать работу лимфатической системы. Курение и алкоголь. Они подавляют иммунитет и увеличивают риск инфекций на 15%. Недостаток гигиены. Мойте руки с мылом в течение 20 секунд, особенно после общественных мест. Совет. Носите с собой антисептик для рук, чтобы снизить риск заражения вирусами. Почему эти способы работают? Вы, наверное, задаетесь вопросом, почему эти способы так эффективны? Правильное питание насыщает организм витаминами, сон восстанавливает иммунные клетки, физическая активность улучшает кровообращение, управление стрессом снижает кортизол, а народные средства добавляют антиоксиданты. Вместе эти методы создают мощный щит против вирусов и бактерий, особенно для людей после 50 лет. Итак, мы разобрали реальные способы укрепить иммунитет и не заболеть, когда все вокруг чихают. Правильное питание с цитрусовыми, чесноком и йогуртом, качественный сон, физическая активность, управление стрессом и народные средства. Эти простые шаги помогут вашему организму бороться с вирусами и оставаться здоровым даже в сезон простуд. А теперь мы хотим услышать от вас. Какие способы укрепления иммунитета вы используете? Пробовали ли мед с лимоном или прогулки для здоровья? Делитесь в комментариях и не забудьте поставить лайк и подписаться на канал, если хотите узнать больше о здоровье после 50. Нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. До встречи в следующем выпуске и будьте здоровы!